стул липовый для сауна. Ванна. Это ванна. Вот такие ванны, короче. Диван. Диван стоит раскладной диван 10 625 рублей. И это диван. Ну, вообще красивый. Вот это вообще хороший. Кожаный там. Материал хороший. 18 125 рублей. Это тоже хороший, со скидкой. 15 625. Вот так хорошенький. 15 625 тоже. Это вообще красота. Вот такая же стол. 5000. Ну, это тоже неплохо. Вот такой стол. 10 180. Вот такие есть. Такие есть. Бамбуковый. Бамбуковый. Это 9150 рублей. Это, наверное, только стол. Стул еще отдельно 7980. Бамбуковый. Такие. Бамбуковый, бамбуковый. Бамбуковый, бамбуковый. Вот такие. Тумба есть, как тумбочка. 7358. Стол есть такие. Поставками. Это каталник есть. Катается это. Такой детский есть. Детский стоит 3068 рублей. Маленький, раскладной. Тумбочка есть такие. 10520 рублей. Вот это вообще много тумбочек. Вот такие много. $13 345 рублей. Ну, выше. 1,20 м высота. Вот это почти 1,96 м. А это 1,10 м. Так что все есть, ребята. Все, что здесь продается. Вот такие летние качели есть. Летная качели. Все такие. Вот такие стулы есть. Полка. Вот эта полка нормальная штука.
Двери. Двери. Ну, разные двери есть. Стол стоит 567 рублей. Одна стол 1477. Дверь стеклянной. Стекла нету, конечно. 3 919 рублей. 3019. Все так, короче.